Всем добрый день, с вами Юрий Мартынов. Поговорим сегодня с вами о комок в горле, о комке в горле, о спазмах в горле, которые вызывают кашель. Итак, смотрите, первое, что важно понимать, что вам необходимо все-таки будет хотя бы один раз обратиться к врачу, чтобы он вам поставил реальный диагноз, что с вашим организмом все в порядке. Нам с вами важно исключить органические поражения. Если в целом органика в порядке, то есть в целом с вашим организмом все хорошо, но комок в горле не отступает, и некое першение в горле возникает, которое вызывает кашель, значит, мы с вами говорим о тревожном расстройстве. Что-то происходит в вашей жизни, что вы не можете либо принять, либо изменить. Это сформированный внутренний конфликт, который в сути своей имеет некое внутреннее сильное перенапряжение. Это перенапряжение интерпретируется вашим мозгом как угроза, как опасность. И на эту опасность наш организм с вами, человеческий организм, реагирует однозначно. Мобилизация всех ресурсов. Нам нужна скелетная мускулатура. Вы понимаете, чтобы спастись, убежать от опасности, либо атаковать опасность, либо затаиться, чтобы нас эта опасность не увидела, нам в любом случае требуется работа скелетной мускулатуры. Для того, чтобы она работала эффективно, нужна глюкоза, нужны определенные реакции, нужен кислород и так дальше. И вот для всего этого процесса требуется учащенное сердцебиение, поверхностно учащенное дыхание, которое разгоняет кровь и питает скелетную мускулатуру кислородом. И очень быстро вытесняет, выдыхает, убирает из организма углекислый газ. И именно поэтому люди в тревожном расстройстве не могут вдохнуть глубоко. Им автономная нервная система, которая управляет вегетативной деятельностью, она им не дает это сделать. Почему? Потому что это очень важно. Если вы будете долго вдыхать, то вы будете в этот момент не выдыхать. Углекислый газ будет в увеличенном количестве внутри вашего организма, а это не требуется. И поэтому вдох-выдох очень быстро происходит. Если мы говорим о комке в горле, то по большому счету там есть две функции. Первая – это спазм мышц горла для того, чтобы выкачать оттуда лишнюю кровь в скелетную мускулатуру. Потому что в момент опасности нам не нужна кровь ни в голове, в том количестве, в котором она сейчас находится, ни в горле, даже не в периферийных сосудах, вот это в периферии, не в желудочно-кишечном тракте, а именно в скелетной мускулатуре. Поэтому идет некий спазм, то есть для того, чтобы перераспределить внутренний кровоток. И второй очень важный момент. Если вы смотрели документальные фильмы про животных, про то, как охотится хищник, вы увидели, что волк, тигр, леопард, он что в первую очередь, во что вгрызается своей жертве? Правильно, в горло. То есть он нападает на жертву и пытается перегрызть горло сразу же. Именно так и была построена система защиты у человека. Спазм мышц гортани определенным образом защищает горло от хищника. Понятно, что это не стопроцентная защита, но все-таки хоть какая-то. Потому что те индивидуумы, у которых не было такой функции спазма горла, они уже не живы. И поэтому нам это с вами осталось от наших предков. Соответственно, очень важно это понимать, осознавать, что это не просто так, это не просто какой-то непонятная вещь. Это все специально создано, специально сформировано для человека. Итак, что получается дальше? Спазм горла – это некая реакция на то ваше состояние, в котором вы сейчас находитесь. То есть в вашей жизни возникают некие события. Давайте будем писать. События, которые вы не можете либо разрешить, либо принять. Соответственно, у вас возникает сильная эмоциональная реакция. Эмоции. Эмоции, допустим, страх, тревога сильная,
вина, гнев и так дальше. То есть события, а за ними идут эмоциональные сферы. И вам кажется, что это события вызывают у вас такие эмоции. На самом деле это не так. Об этом чуть подробнее чуть попозже. Смотрите, после эмоций наше тело начинает готовиться. То есть эмоции для нашего мозга являются неким триггером для того, чтобы понять, что нам что-то угрожает. И возникает реакция. Реакция какая? У нас есть две реакции. Реакция тела, РТ, и реакция поведения, РП. И вот смотрите, вот эта вот реакция поведения, это и есть убежать от опасности, атаковать неприятеля или затаиться, приспособиться и так дальше. Поэтому очень часто в стрессовой ситуации человек либо доказывает всем вокруг, что он что-то стоит, то есть неким образом атакует, либо затаивается, авось принесет, либо убегает, то бишь избегает этих эмоций, этих ситуаций. Избегание, то есть я на работу не пойду, я лучше сегодня заболею и так далее, так далее. Это опять же избегание, то есть это сформированная реакция тела, то есть реакция поведения на угрозу. И реакция тела. Это у нас учащенное сердцебиение, дыхание и так дальше, головокружение, все это возникает здесь. Но при этом в нашем случае это ком в горле. Это спазм и ком в горле. Это одно из проявлений реакции. Поэтому давайте напишем ком, спазм в горле. Что происходит дальше очень часто? Смотрите. Многие люди этот ком, спазм в горле начинают уже воспринимать как за событие и этого спазма пугаться. Возникает так называемый замкнутый круг. То есть у меня возник ком в горле, я его испугался, некорректно его синтерпретировал, сформировалась эмоция страха, тревоги, а это опять же в виде реакции формирует у меня ком в горле. И получается так, человек может годами жить с этим комом. Что важно понимать? Между событием и эмоциями всегда находятся мысли. Только ваше мышление способно на интерпретирование этого события. Именно через мышление человек интерпретирует реальные события, то есть он видит, опасно это или не опасно, страшно это или не страшно. Да? То есть он через мысли формирует события. То есть через мысли интерпретирует события. События как бы формируются самостоятельно. Так вот, чтобы убрать ваш ком в горле, чтобы убрать спазмы, чтобы убрать в целом ваше тревожное состояние, а здесь уже есть вот хроническая тревога, я, будучи консультантом тревожно-фобических расстройств, работаю с чем? Именно с мыслями. Именно с мыслями. Но не просто с мыслями. Потому что под мыслями у нас есть автоматические суждения. Ниже лежащая структура. Обязательно у нас есть так называемые компенсаторные стратегии, да, КС, которые защищают вашу детскую уязвимость. Вот она, причина всего этого процесса. Это детская уязвимость. То есть вам в детстве, у вас в детстве что-то происходило, что у вас сформировалась там уязвимость. Страх смерти физической, страх сойти с ума или страх социальной оценки, неважно. Что-то возникает в вашей жизни, при этом компенсаторные стратегии призваны защищать эту уязвимость, формируя при этом автоматы, с помощью которых мы интерпретируем реальность. И вот если этот механизм не удается корректно синтерпретировать реальность, если не удается что-то изменить, то есть если реальность настолько сильна, что пробивает эти компенсаторные стратегии, то уязвимость вылезает наружу, и от этого возникает страх, тревога, вина, гнев и так дальше. И что в свою очередь формирует реакцию тела, реакцию поведения. Поэтому моя главная задача работать не здесь в основном, даже не здесь, не здесь, не здесь, а вот здесь. Поэтому те, кто действительно хотел бы избавиться от кома в горле, от спазма в гортани, да, я вас всех приглашаю на свои
консультации, ссылочка в описании. А остались вопросы? С вами был Юрий Мартынов. Внизу под этим роликом есть комментарии. Пишите там ваши вопросы, на каждый вопрос буду отвечать. Всем хорошего дня, с вами был Юрий Мартынов. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, кому это понравилось. Ждем ваши вопросы. Всем пока!